собрались, значит, 3 женщины. Русская, немец и полячка. Полячка и говорит: ой, наших мужчин вот такой. Что такой, говорит, ну и что, толстый, да, говорит, вялый. Немка: ой, да чё, у наших вот такой. Ну и чё, говорит, длинный, а вялый. Русская: ой, слушай, что вы там о своих? А наши, мы своих мужчин любим, мы своих так лелеем, пеленаем, загибаем, подгибаем и пеленаем, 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 пеленаем. Это я рассказала о русских мужчинах.